Про навантаження на одного депутата міськради і кількість жителів в його районі. І ще один доповідач поза чергою: у нас проситься, Олександр Сергієнко, також експерт з питань місцевого самоврядування і голова громадської організації Urban Інститут. Я можу, звісно, але я хотів би до кінця досидіти. А, мені просто передали вас перенести. <гум> Будь ласка, можете. Ні, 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 в такому Васильович. А, добре, все, тоді ви на своєму місці. Так, дякую. Отож, да, дякую за терпение. Виталий Комов, Громадская организация «Громадская рада самоуправления. Ну, тут как раз вильное место, дякую. Это основной документ, значит, это вот этот плакат, в котором мы попытались изложить эм, систему местного самоуправления, которая должна быть в любом городе Украины. Почему? Потому что мы сейчас говорим о Киеве. Я считаю, что надо говорить о Украине в целом, потому что ситуация такова, но дальше жить так, как мы живем, просто нельзя. А для того, чтобы эту ситуацию изменить, без реформы местного самоуправления мы никогда не поменяем ситуацию в Украине. Почему? Потому что реформа местного самоуправления и местное самоуправление это все 42 миллиона украинцев. И если мы украинцев не оторвем от плитуса мы никогда в этом государстве ничего не построим. И в этом плане ну, как бы есть замечательные примеры по реформе Петра, который смог притащить военных и науку в Россию, но не смог поднять до определенного уровня народ России. И мы сегодня видим, через 300 лет, да, после смерти Петра, мы сегодня видим, в каком состоянии находится Россия. Поэтому, если мы не поднимем местное самоуправление, у нас Украины как государство не состоится. А теперь, что мы предлагаем? Я благодарен Сергею Ярыгину. Почему? Потому что его выступление, оно было наиболее теплым к тому, что мы хотим сказать. Да, действительно, мы должны выполнить конституцию, статьи вот эти. Они не выполняются. 140, 143 статьи, вот эти две статьи, они не выполняются. Почему? Потому что там четко сказано, что миссия восстановления здесь не территориальная громада. У нас территориальная громада не здесь, не миссия миссии у нас сегодня эту функцию взяли на себя партийная система. И, это как бы сказывается на том, что происходит в Киеве и во всем государстве. Значит, наша цель и задача создать, правовой, создать социальный, создать социальную правовую державу в широком реализации норм конституции Украины. А задача при этом да, это развитие муниципального средовища и формирование гражданского суспирства осуществление местного самоуправления территориальной громады по субъектом, субъектам, основным на его функции по Тут описывается, у нас нет муниципального средовища, мы все чужие люди, особенно для власти Вы посмотрите, у нас есть департамент, у нас есть департамент суспильных предносов, а я его называю департамент суспильных препятствий. Почему? Если вы как бы пытались что-либо изложить или найти контакт с КНДА или с депутатским корпусом, вы этого контакта не найдете. Так вот, в Киеве и в любом другом городе Украины четыре уровня самоуправления. Мало того, нужно говорить о том, что Конституция предполагает как беспосреднее с невеселое скандирование, беспосреднее, так и через органы. Так вот, через... Непосредственное осуществление местного самоуправления идет. Громада по в каждом доме должна быть громада. Громада микрорайонов ⁇ это порядка 20-30 тысяч населения. Только там, только в таком масштабе можно реализовать местное самоуправление. Вы поняли, да? Если в Берлине 95, представьте себе на 3,5 миллиона 95 районов. Когда говорят о Варшаве, Варшава миллион миллиона, 18 районов. Но в каждом районе 10-15 микрорайонов. Это таким образом умные люди еще 300 лет назад поделили и создали систему власти местной. Мало того, если мы сегодня вернемся к тому, что было 300-400 лет назад, штаты начали осваивать с 1607 года. Это ровно 400 лет назад. И вы почитайте, как эти люди, которые приезжали, как они формировали эту власть. Они даже отказывались от губернаторов, которые назначал в Лондон. Они сами выбирали губернаторов. Они писали статуты. Это 17 век. В 21 веке основная наша масса людей, и причем я сейчас говорю не о не о партийной, я говорю о народе Украины. Пане Виталье, мы до народу У вас Давайте, непосредственную реализацию местного самоуправления через территориальную громаду вот этот блок и этот блок основой его является громада микрорайон Громада микрорайона, у нас специально расписаны 10 полномочий, которые должна иметь громада микрорайона. И громада микрорайона решает все вопросы. Мне не нужно идти к депутату района, говорит, посади мне траву. Да я сам посажу траву, поставлю скамейки и сделаю спортивные площадки. Вы поняли, чем отличается, ну, как бы, наше предложение от того, что предлагает районный совет. Районный совет – это вчерашний день. Так вот, здесь территориальная громада района будет, но она будет состоять из кого? Она будет состоять из громад микрорайона. И это правильно, потому что люди знают сами свои проблемы, и мне не нужен депутат. Дальше, третье. Вот здесь уже местное самоуправление через органы местного самоуправления. Киевская миссия рада. Пожалуйста. Вы это на отчет, рада. Пожалуйста. И вот это профессиональные функции, которые будет вы на общий орган выполнять. И это действительно должны выполнять профессионалы. Вот таким образом на, такие, на такие два больших блока должно быть разделено местное самоуправление у меня осталось 10 секунд. Я хотел бы, чтобы мы с вами более детально пообщались. Нам нужно будет поделиться телефонами. И я хотел последнее сказать. Сегодня у нас с вами колоссальная проблема. Проблема в том, что реформа местного самоуправления на самом деле не является реформой. Почему? Потому что территориальные громады, территориальные громады не происходит децентрализации. Децентрализации внутри территориальных громад, нужна так как воздух. без децентрализации не будет местного самоуправления. У нас там есть наши заявы, кто захочет, потом подойдет, заберет заявку. Спасибо.